Начиная с середины 90-х годов Украину захлестнула эпидемия э, откупа избирателей. Кандидаты в депутаты стремились, придавая иные материальные ценности гражданам, склонять и голосовать за себя. Особенный рассвет этих явлений начался еще при президенте Леони Даниловиче Кучме, который ввел в ранг государственной политики возможность, когда там народные депутаты, ну, в принципе, мэрам и кандидаты-депутаты местных советов подкупать избирателей, и так, чтобы за это ничего не было. Вторая волна рассвета подкупа была на выборах при президенте Украины Януковиче в 2012 году, когда в органы внутренних дел обратилось 1084 гражданина с заявлениями. Вот, однако уголовные дела или отказывались, или не возбуждались, или же уголовные дела по подкупу возбуждали по каким-то случаям связанных с выборами сельских ссылочных галиф. На этих выборах Министерство внутренних дел предпринимает все необходимые усилия для того, чтобы всячески сдерживать желание кандидатов в народные депутаты заниматься подкупом избирателей. Всем известно, что тот избиратель, который продаст свой голос за банку тушенки или пакет с другими продуктами, он фактически потеряет потом моральное право требовать что-либо от будущего депутата Верховной Рады, ведь тот уже с ним расплатился. К сожалению, тенденции до сих пор остаются негативными. Кандидаты в депутаты, пользуясь тем, что наш народ доведен до состояния, при котором в радость получения какой-либо материальной помощи, активно этим пользуются. В то же время культура демократии, культура того, чтобы ценить свой голос, к сожалению, пока тоже не ценится многими избирателями, особенно старшего возраста, которые еще в советские годы привыкли приходить на выборы, когда кандидат был один, которого выдвинула партия, и они относятся к своему голосу не как к возможности проголосовать за того человека, который будет выводить Украину в новую лучшую жизнь, а просто как возможность получить какую-то небольшую материальную преференцию. Министерство внутренних дел разработало в марте-апреле месяце этого года проект закона об ужесточении ответственности кандидатов в депутаты и всех сторон избирательного процесса за нарушение во время выборов. Нарушениями может быть не только подкуп, но и угрозы избирателям, насилие в отношении избирателей, угроза насилием, а также угроза, например, уволить с работы или создать какого-либо другие проблемы. На сегодняшний день мы пользуемся тем уголовным кодексом, который был принят в 2001 году. Изначально там были предусмотрены очень высокие сроки наказания за нарушение избирательного законодательства. В частности, за подделку избирательных бюллетеней и результатов голосования полагалось от 7 до 12 лет лишения свободы. Однако в 2009 году избиратели, вернее, народные депутаты Портнов и Лукаш, известные своим отношением к бывшему президенту Януковичу, внесли изменения в законодательство, которые были проголосованы и подписаны еще президентом Ющенко, по которым максимальное наказание за нарушение на выборах составляет 5 лет лишения свободы и относится к полной тотальной фальсификации результатов голосования. Так вот, МВД разработала проект закона, который был вынесен в Верховную Раду в апреле месяце, и за него не хватило 4 голоса. Мы предлагали ужесточить наказание за нарушение на выборах, вплоть до 10 лет лишения свободы за грубейшее нарушение. Ужесточить наказание за подкуп избирателей на сегодняшний день максимальный срок лишения свободы от 2 до 4 лет. Мы предлагали увеличить этот срок от 4 до 7 лет лишения свободы. Однако весной народные депутаты не голосовали за Планируется вынесение данного закона на сессию Верховной Рады, которая будет на заседании 14 числа. И мы надеемся, что народные депутаты все-таки поддержат предложение Министерства внутренних дел. И проголосуют за ужесточение наказания за нарушение на выборах. Кроме того, в этом законопроекте мы предусмотрели новеллу: это введение ответственности избирателя за готовность продавать свои голоса. Мы взяли европейскую практику. В Германии, в Швейцарии, Австрии существует уголовное наказание за то, что избиратель готов продавать свой голос кому-либо. Таким образом, вводится ответственность избирателя. Мы предложили ее в достаточно щадящем варианте. Это уголовная ответственность в виде штрафа от 3100 до 5400 гривен, это эквивалентно определенному количеству минимумов заработной платы. И надеемся, что этот закон повлияет на то, чтобы избиратели начали ценить тоже свой голос или чтобы продав свой голос, они несли некое наказание за такие вещи. Надеемся, что этот закон будет поддержан. Пока я хочу сказать, что на сегодняшний день, начиная с 28 августа, зафиксировано органы внутренних дел 50 правонарушений, так или иначе связанных с правонарушением на выборах. Из них это и подкуп избирателей, это и нападение на агитаторов, это и нарушение внутри избирательных комиссий. На сегодняшний день открыто 11 уголовных производств, связанных с подкупом избирателей. И этот процесс будет сейчас только расширяться, потому что чем ближе к выборам, тем больше желания отдельных кандидатов вместо агитации и убеждения используют методы подкупа э, и другого подобного рода влияния. Какие есть варианты подкупа на сегодняшний день? Ну, вот, например, в Запорожской области раздаются э, бесплатно очки за одного из кандидатов депутаты Верховной Рады. На, э, на, футлярах, на которых раздаются бесплатные очки, надпись «С повагою С. Валентиров», который является кандидатом народные депутаты по э, Запорожской области. Например, в Харьковской области зафиксированы случаи, когда раздаются продуктовые пакеты, которые содержат речку, масло, консервы. На этих пакетах написано или упоминается тем ли образом фамилия кандидата в народные депутаты Добкина Дмитрия Михайловича. Таких случаев уже не один, все они зафиксированы, по ним ведется расследование. Также зафиксированы нарушения, связанные с городом Одессой. Особенно в Одессе почему-то хочется вместо того, чтобы убеждать людей добрым словом или рассказать о детских анекдот, я хотел бы показать слайды встречи одного из народных депутатов известных, народного депутата Кивалова, на встрече с избирателями. Прошу. Кандидат Руха Депутат Кивалов раздал продуктовые пакеты с надписью «Серей Кивалов, чтобы не забыли за кого голосовать». В них содержалось продукты, а также материальная помощь в размере 200 Прошу показать следующий файл. Это бульки, как видите, каждому. Давайте следующий факт. Ну а вот он сделано застолье. Закон прямо запрещает значит, ориентировать кандидатам за себя с использованием продуктов, с использованием товаров, с использованием услуг. Как видите, накрыт стол для пенсионеров. И получается так, что если у Пивалова есть возможность накрыть такой стол, то может быть у 15 других кандидатов, например, в Верховную Раду по этому желгу нет такой возможности. По данному поводу также. Значит, у вы говорит еще панораму, сколько людей за таким столом сидит. Ну, как видите, за столами сидит там не меньше 100 человек. Если даже на каждого человека там по 70-80 лет, то уже 7-8 тысяч гривен, то совет помещения. Это отдельная тема. Значит, не отстает от господина Кивалова а еще один кандидат народные депутаты Дмитрий Волубов. Это значит, активисты, которые передают эту милицию, это фиксируют пакет с продуктами, куда вкладывается рисовочка на сегодня заявляет, что это все, значит, его хотят подставить таким образом, и какие-то добрые люди раздают вместо него данные продуктовые наборы, подло подкладывают туда его листовки. Также не только в Одессе проходит такого рода вещи, милиция зафиксировала факт, прошу следующий слайд. Это уже Киевская область, Выжарский район, кандидат народные депутаты. И следующий, следующий, раз. Так, да, это у нас тоже, это у нас город Харьков. Вернемся к городу Харьков. Владимир Старбагач также нач, на, начато криминальное проважение. Я сейчас расскажу, что это означает для этих кандидатов. Следующий слайд. Это также Харьков. Вторая столица подкупа на любителей. Как видите, набор стандартный. речки, почему-то все Речка, сахар, молоко, глущенное, вафельки. Вот люди хотят купить волосы избирателей для того, чтобы дальше в Верховной Раде творить то, что они творили ранее. Прошу дальше. Значит, это уже Выжаровский район, кандидат Ярослав Маскаленко, зафиксированы факты значит, заключения договора на агитационную работу, так называемую, оплата 500 гривен плюс 500 гривен, сначала 500 гривен плюс 500 гривен после голосования, плюс 200 гривен за каждого включенного агитатора. Это пример строительства такой себе пирамиды, пирамиды. А цель, которая естественно набирания, можно больше голосов. То есть получается, что один голос, грубо говоря, будет обходиться 1000 гривен и так далее. Вот для того, чтобы сбраться, например, надо собрать 40 тысяч голосов. По 1000 гривен это 40 миллионов гривен на секундочку. Так, ну что дальше. Это у нас Надежда Иванова. Не помню, откуда она у нас, из какого? А, это Это у нас Николаев, Николаевская область в Академическом художественном театре русской, русской драмы. Кандидат народный депутата Надежда Иганова организовала раздачу продуктовых пайков в инцидент. Стоят целые очереди. Прошу дальше. Дальше. Так, вот, да. ну вот, пожалуйста, еще один пример. Это значит, Запорожская область, город Токмак. Оказание бесплатной услуги избирателей. Значит, также этот факт зафиксирован, несет в единый вес, у расследование, почему вдруг господин Волков Александр Николаевич был благотворительный фонд, а кто Интересно, будет он оплачивать дальше проезд? Все пять лет или четыре года депутатской кадренции? Прошу дальше. Каждый такой факт зафиксирован, он внесен в единый реестр криминальных проваджей. Это означает, что следователь должен опросить всех тех лиц, которые установлены. Это, поверьте, достаточно просто поскольку опрашиваются сначала организаторы подобных мероприятий, в принципе, на фото, на видео засняты все те граждане, которые получили благотворительные пайки, значит, и так далее. После чего по итогу показаний выстраивается схема цепочки от избирателя до лица, которое, так сказать, приглашает его на эту встречу, лица, которые обеспечивают закупку данных продуктов. И дальше, если эти лица дадут показания на кандидатов в депутаты, то тогда можно будет привлекать к уголовной ответственности непосредственно кандидатов в депутаты. С этим сразу же скажу, будут сложности, потому что, как правило, кандидаты в депутаты подделают это через своих очень доверенных лиц, и концы могут замыкаться на них. Тем не менее, закон один для всех. Наказание за подкуп избирателя от 2 до 4 лет лишения свободы, что я прошу отметить для всех, значит, кто видит, сегодня нас увидит. И э, если мы не доберемся до кандидатов депутаты, которые отгораживаются, так сказать, и в будущем могут стать неприкосновенными депутатами, значит будут страдать те люди, которые вокруг них э, идут на нарушение закона, идут на подкуп избирателей, потому что наказуем не только кандидат-депутаты, а наказуем и те лица, которые, э, создав с ним организованную преступную группу, занимаются сбором и скупкой голосов. Причем в такого рода преступления могут быть вовлечены десятки, даже сотни людей. Если бы наше, если наше предложение было бы принято в апреле месяце, то мы могли бы уже зафиксировав всех тех, кто находится на подобного рода мероприятиях, могли бы привлекать к уголовной ответственности каждого гражданина, кто взял продуктовый набор и через решение суда штрафовать его на сумму от 3100 до 5400 гривен, чтобы это было бы неповадно. На сегодня этот закон не принят. Но если депутаты его примут 14 октября, и президент оперативно подпишет, то он будет использоваться как на оставшихся днях этих выборов, так и на будущих выборах в местные советы, в депутаты, в мэры и так далее. Мы считаем, что правильным было бы ввести ответственность избирателей, которые готовы продавать свой голос. Я считаю, что на Майдане не для того погибла небесная сотня, не для того сейчас гибнут тысячи наших ребят на Восточном фронте, чтобы продолжалась эта порочная практика продажи своих голосов, избрание Верховной Рады не от тех, кто должен писать законы, а от тех, кто хочет в Верховной Раде деребанить государственную собственность, остатки земли, остатки государственных предприятий, идет туда вот такими вот незаконными способами. Можно сразу же, в принципе, провести параллель. Если кандидат депутаты пытается вас подкупить, значит, этот кандидат депутаты собирается в Верховной Раде вернуть все то, что он потратил на избирателей. Суммы Могут быть, как я вам посчитал, если по 1000 гривен на избирателя отдельные кандидаты могут потратить 40 тысяч голосов, 40 миллионов гривен, или 30 тысяч продуктовых наборов по 100 гривен. Ну, тут 3-4 миллиона гривен с учетом работы штата подобного рода агитаторов и так далее. То есть это миллионы-миллионы гривен. Причем хочу отдельно отметить, что данные кандидаты в депутаты и другие, они, вместо того, чтобы помогать благотворительную помощь, закупать бронежилеты или другие полезные вещи, теплую одежду для наших солдат. Они вместо этого скупают голоса пенсионеров, я считаю, унижая их сам, их человеческое достоинство, пользуясь тем, что пенсионеры у нас получают пока, к сожалению, невысокую пенсию.